Пане Дмитре, я вас вітаю. Добрий день. Да, привіт вас. Отже, ну в першу чергу, звісно, всіх занепокоїло. Ну як занепокоїло, когось можливо потішило звільнення заступника голови адміністрації президента України Дмитра Козака, який насправді тему України з 2014 року курував, який насправді координував дії. Російських бойовиків на Донбасі, який насправді родом взагалі з України з Кіровоградської області. А, і тут який був членом тристоронньої контактної групи а, щодо мирного врегулювання ситуації на Донбасі певний час і довгий час. І тут різко йде за власним бажанням, а, це ну, ми знаємо, що насправді. Козак був проти початку саме е, агресії, проти спеціальної військової операції, так званої. Він виступав за дипломатичний трек, але все одно трек поглинання України. На цьому засноване його звільнення. Як вважаєте? Чи чому? Ну, так. Е, да, я согласен з тим, що Козак вважався одним з немногих в адміністрації президента, який е, настаїв на продовження, е, ну, скажімо так, решение проблемы дипломатическими способами вот Но в какой-то момент он оказался не удел вот долго видимо он там находился внутри системы вот и сейчас э, ну, видимо была какая-то снова дискуссия внутри администрации президента что же делать в связи с инициативой дональда трампа и видимо там было принято окончательное решение э, что мы продолжаем воевать да несмотря на просьбу трампа вот. И увольнение Козыка, причем, обратите внимание, его уволили без значит, условия, что он по собственному желанию да, попросился в отставку. Просто уволили и все. Это, наверное, в этом есть определенный символизм, который подчеркивает, что сила решение проблемы силы ну, выбраны как бы главной путинской стратегией в ближайшее время, что никаких дипломатических альтернатив не предусматривается. Тобто і от тоді звідси і випливає момент того, що якраз таки вирішення питання з силою, тобто збільшення ударів по цивільній, по енергетичній інфраструктурі України, тим більше напередодні зими, аби нарешті ну не знаю, чи то народ український там вже там, почав якось тиснути на нашу владу, чи наша влада вже теж вирішила, що ні, ну вже скільки можна. Ну тобто, це таке підбурювання до. на того, что треба сидеть за стіл переговорів и погоджуватися на умови Москвы? Ну, а, очевидно, конечно, что если продолжаются удары, поражение инфраструктуры, вот, а с учетом того, что большого какого то продвижения российских войск мы не видим, ну то есть там какими-то черепашьими темпами, то я думаю, что главная путинская стратегия это дождаться момента, когда фронт рухнет, да? то есть когда, например не только там Америка перестанет поддерживать Украину, но и кстати Европа. И ровно на, на это были направлен, направлены провокации, когда там истребители российские да, сначала дроны прилетели в Польшу, как вы помните, потом истребители э, в Эстонии э, 12 минут провели, потом э, э, там еще где-то. Вот. Я думаю, что Путин идет по пути вот такой эскалации, он пытается постоянно там под, подливать так сказать, керосина в бензин, да, вот этой эскалации, вот. и поскольку нет какой-то жесткой реакции со стороны Европы, то мне кажется, что Путин будет дальше делать, потому что его теперь главная проблема это европейцы, которые поддерживают Украину. Его главная проблема в том, что, несмотря на, на какие-то там закулисные договоренности с Трампом, вот, они не соблюдаются из-за позиции Европы. Европа, потому что и продолжает деньги давать, и продолжает оружие поставлять. Поэтому мне кажется, что сейчас Путин будет именно как, как, какое-то давление оказывать на Европу. Я даже не исключаю, что может быть какая-то провокация на одном из военных объектов где-нибудь уже на территории э, европейской страны. Вот, поэтому э, Путин ждет. Он ждет момента, когда ну, либо деньги закончатся, либо люди закончат, закончатся, либо, либо терпение закончится. Украина, как, как считает Путин, да, в какой-то момент... Будь готова на лю на любые компроміс. Понятно, що скоріше не будет, но ну именно такий. А як же ж тоді э, з приводу російських грошей? А якщо закінчаться гроші російські? Тому що ми бачимо, що ну насправді удари по НПЗ хай і повільно, але працюють. Ми бачимо перебої з постачанням бензину. Ми бачимо, що ціни на нього зростають відповідно і на все інше теж. Ну як і у нас, наприклад, було влітку 22-го року, коли у нас теж був дефіцит з паливом. Відповідно, ціна росла, і ціни теж на всі продукти зростали, бо це логістика. І ми бачимо, що фонд національного добробуту російський. Теж спустошується потихеньку. Був він, здається, 146 мільярдів зараз практично втричі менше. Що ж що ж далі тоді? Куди, куди все рухається? Ну тут давайте на дві частини розділимо прос. Перше про деньги, другий вопрос про все, що зв'язано з НПЗ на нефть заводи. И, конечно же, Путин продолжает нефть, покупать, продавать нефть. Основной потребитель Китая, потом Индия, вот, которые к санкциям не присоединились. Поэтому, конечно же, Путин будет получать доходы за счет продажи нефти. Да? То есть деньги есть, конкретно деньги на войну у него будет еще достаточно надолго. Но а, атаки по НПЗ да, создают серьезные проблемы. Для в том числе обеспечения там, бензином граждан, не, не, не только оборонка, а именно граждан, потому что на, на войну-то идет меньше, как раз, этого всего топлива, в основном идет на гражданские цели. Вот. Да, это, конечно, проблема, но если мы говорим про деньги, то санкции просто ну, уже не могут быть эффективными, как мы видим, потому что даже когда были, санкционированы нефтяной флот, так называемый, ну и 600 танкеров, там почти 80% даже не отключили транспондер. То есть они как перевозили нефть, так и продолжают перевозить. А 18% танкеров отключили транспондеры, но тоже продолжили перевозить нефть. Поэтому сейчас добавили еще 120 кораблей, но я не думаю, что это как-то серьезно повлияет на ситуацию, потому что Главный потребитель российской нефти это Китай. Вот, если нужно, то Китай сможет купить вообще всю российскую нефть и даже не хватит на все потребности экономики Китая. Поэтому деньги есть, но и проблемы тоже, конечно, возникают. Но другое дело, Путин же плевать на эти все проблемы. Ему плевать на проблемы людей, ему плевать на цены, ему плевать абсолютно на все. А для него главное продолжение войны, потому что это позволяет удерживать власть в стране. Добре, от якраз бачите, пане Дмитре, тут е, прозвучали вже певні заяви від Путіна. Сьогодні ж було оголошено, що після е, засідання Ради безпеки Російської Федерації прозвучать якісь важливі заяви. Хоч, хотів би, щоб е, ви їх нам прокоментували, як то кажуть, з пилу з жару. Отже, е, одна з них Росія буде від, виходити з того, що розгортання США зброї в космосі. Підірве її зусилля щодо збереження стратегічної стабільності, і сюди ж одразу Росія пропонує США і після 5 лютого 26-го року, коли закінчується дія договору про скорочення наступальних озброєнь, продовжити дотримуватися його положень протягом року. Оце про що? А... Я думаю, що а, ну, во-перше, все, що заявляється в думі. можно, в принципе, пропускать мимо ушей, потому что Дума не является каким-то там органом власти, это просто группа поддержки Путина, и они могут говорить все, что угодно. Все решения принимает Путин сам. Вот. А если предположить вообще, про что могут быть какие-то риски и угрозы, ну, здесь очевидно, да, это вечное бряцание ядерным оружием, это вечная угроза ядерной эскалации, которой Европа на самом деле боится. И Запад боится, Путин это видит. Поэтому все это будет продолжено. Да? Там все эти договора, да, а вот мы выйдем из этого договора, мы выйдем из другого договора. Вот бойтесь нас, иначе мы там запустим какую-нибудь ядерную ракету. Это, к сожалению, да, сегодня во внешней политике является путинским главным инструментом. И, к сожалению, этот инструмент работает. Если бы этот инструмент не работал, я думаю, давно бы уже Украина получила все необходимое оружие, все бы закончилось еще давно, раньше бы. Вот, поэтому э, ядерные эскалации, ядерные угрозы, это то, наверное, ну, от чего Путин просто никогда не откажется. Ну вот, видите, он еще так, також, сказал, что відмова від от на разгортание ракет средней и малой дальности – это вымушенный крок. Ну, тобто я розумію, що це йде мова про ці намагання розмістити, наприклад, в Білорусі арішники або арешник, там комплекс, цей так. І тим більше, що навчання, якраз захід 2025 двадцять були відповідно. Теж частина з цих навчань була якраз підготовкою стартових майданчиків, в цілому підготовкою і тренуваннями запуску таких ракет. Ну, але ж така зброя, ну вона один раз застосовувалася по Україні, а, але е, якщо ну з Капустіного Яра логічно її застосовувати по Україні. Але якщо вона розміщена в Білорусі, це дійсно пряма загроза тоді Європі, тому що з Білорусі по Україні арішнік запускати взагалі немає ніякого сенсу. Я не являюсь воєнним експертом, щоб коментувати відкуди, що може бути запущено, де і що ефективні. Вот. но мені кажется, що все-таки. то, на что Запад реально реагирует, это именно ядерная угроза. И совершенно очевидно, что это единственный козырь, вот, которым, который Россия может сегодня предъявить. Да, потому что война конвенциальными методами и средствами против Украины, несмотря на, казалось бы, декларативные преимущества, да, но не дает каких-то больших результатов. Вот. А если мы посчитаем количество там, ядерных боеголовок, то здесь у России это большое преимущество. Может быть, небольшое над Америкой, но над всеми остальными странами это явно да, серьезное преимущество. Поэтому совершенно очевидно, что они могут говорить и про орешники, и про все остальное, но если мы говорим о чем-то действительно, ну, скажем, действенном, да, то это именно ядерное оружие, вот то, чего Запад боится, и то, что мешает Западу ну, по полной программе да, вложиться в поддержку Украины. Ну, бачите, в принципі, я так розумію, що дійсно Путін а, час від часу дістає свій головний козир з рукава, а показує їм всього. Всі всі думають, що це блеф, але потім бачать козир. Ну, але може і сама демонстрація цього козиру теж є блефом. Але знаєте, ну це як дійсно в покері, коли хтось іде в Олин, ти вже замислюєшся. І го чи готовий ти ризикнути зараз всім, що маєш, і зараз зіграти цю партію? Ну так, це така, знаєте, така стратегія дійсно дієва. Тут нічого не попишеш. І треба думати вже заходу, як на це відповідати, е, пане Дмитре. Е, Будемо відпускати вас. Дякуємо за те, що знайшли час. Дякуємо за те, що доєдналися до нашого ефіру. Дмитро Гудков, російський опозиційний політик, щойно був з нами на связи.